Итак, продолжаем writing skills, но уже в workbook. Spotlight 11, Unit 1E. Все characteristics, которые человека, как и внешние, так и внутренние, да, вспоминаем. Поехали. List the words under the following headings. Appearance, personality, hobbies. Energetic. Это personality, да? Энергичный. Of medium height. Appearance среднего роста. Ice skating. Hobbies. Катание на льду. В смысле катания на этих, на коньках. Optimistic, personality. Optimistic. Outgoing, человек такой открытый, любящий погулять, пообщаться. Like scuba diving, hobbies, который любит scuba diving. Cooking, hobbies, activity. Straight nose, прямой нос, это appearance. Sensitive, personality, чувствительный. Piercing eyes, пронизывающие глаза такие. Piercing eyes. Tennis, hobbies. Хотя appearance, вот personality, что-то среднее, piercing eyes между, ну, такой пронзительный взгляд человек, тоже может характеризовать скорее personality, чем его внешность, да. Tennis, сказали. Casual clothes, это appearance. Casual clothes. Arrogant personality. Tanned, загорелый, с темным цветом лица, да, appearance. Но tan это именно загар. И sailing это hobbies. Так, есть такое дело. Sailing — ходить под парусом, да, для тех, кто забыл. Rewrite the sentences using linking words or phrases. Kim is both friendly and polite. Она как friendly, так и вежливая. Это similar ideas, да? Paul is easygoing. He can sometimes be bossy. Это contrasting ideas. Он такой easygoing, но иногда бывает... But he can sometimes be bossy. Tina is hardworking. She is kind, к тому же. Она hardworking, усердная. And... Tina is hardworking and kind. Ну, это самое простое, что можно соединить, да? Frank is cheerful. He tends to be hot-tempered at times. Но временами здесь противоположное. But, however, или давайте вот так вот. However, he tends to be hot-tempered at times. Jane is reliable. Occasionally she can be quite impatient. But, occasionally, она может быть довольно нетерпеливой. Liz is helpful, she is rather stubborn at times. Но довольно-таки упрямая. Опять же, контрастирующая идея. Liz is helpful, but, however, какие там у нас еще противоположные. Although, хотя, she is rather stubborn at times. Use the ideas in brackets to rewrite the sentences. Опять же, переделаем. Which sense is used? Какое чувство используется? Brian is organized. Значит, есть visual, sight. Room, вы можете видеть его. Brian has a tidy room. His clothes are neatly folded, аккуратно сложенные. And his books and papers are all in order. И его книги, бумаги все в порядке. Значит, это sight. Мы видим, как бы визуально описывается комната, мы ее воспринимаем мысленным взором, так сказать. Здесь. Frank is an excellent chef. Здесь у вас будет taste, вкус. He cooks delicious meals, many different flavors. Everybody enjoy every bite. Значит, готовит вкуснейшую еду, обеды, ужины. Много разных flavors, приправ, ароматов. И все наслаждаются каждым кусочком. Сейчас разберем все и напишем. She smells good. От нее хорошо пахнет. Она носит сладкие духи. Использует beautiful fragrance. Ароматы fragrance. Садовых цветов. Такие floral. Fragrance. Значит, это у нас smell. Susie has nice hair. Soft, silky, run finger through easily. Сквозь которые легко как бы пальцами провести, сквозь мягкие шелковые волосы. Это у нас touch, на прикосновение, да? И Tanya is a great singer. Beautiful singing voice, charm everyone. Ее прекрасный поющий голос всех околдовывает. Это на sound. Ну, вот так вот получается. Рассказ. Давайте это запишем. Так, Frank is an excellent chef. He cooks delicious meals.
Using, используя, using many different flowers, не путать flowers как цветы, и flower, flavors, господи, flower, это цветы, flavors, вот, сказала я, не путать, flavors, разные запахи, different flavors. Everybody enjoys, все enjoys, всем нравится every bite of his dishes или his food. Everybody enjoys every bite of his dishes. Каждый кусочек его блюд. Ну, если так можно сказать, в том смысле, что мы не блюдо грызем, да, а его приготовленное блюдо, вот. She smells good. She wears sweet perfume. Mm-hmm. She usually wears sweet perfumes. Beautiful fragrance of garden flowers. Mm-hmm. Sweet perfumes with a beautiful fragrance. Прекрасным ароматом of garden flowers. Садовых flowers, цветов. Touch. Susie has a nice hair. Можно сказать, что ее волосы. Her hair is so soft and silky, so you can easily run fingers through it. Давайте так. Her hair is soft and silky. Это звучит немножко странно. You can run fingers through it easily. You can run. Это не значит, что подходи все и мацать ее волосы. Это звучит как-то странно. You can run fingers through it easily. Through it, волос имеется в виду. Easily. Ну, как-то так. Давайте заменим, чтобы было не вы ее волосы мацать, а она сама сквозь волосы легко может. She can run her fingers through it easily. Ну, опять все равно звучит как-то странно. Так, Tanya is a great singer. Her beautiful singing voice charms everyone. Charms everyone. Ее прекрасный singing voice околдовывает всех. Или she has got a beautiful singing voice that charms everyone. Который всех околдовывает. Или так. Так, четвертое. Read the full essay, put the paragraphs in the correct order. Вот вам еще образец хорошего эссе. Вам надо расставить параграфы, абзацы в правильном порядке, но уже все готово. A close friend. Уже понятно. I first met Brian secondary school будет первым. I can still remember the big smile on his face when the teacher chose him as my chemistry partner. We spent more time chatting class than doing the actual experiments. Я впервые встретил Брайана в средней школе. Я все еще помню его большую улыбку на его лице, когда учитель выбрал его в качестве моего напарника по химии. Мы провели больше времени болтая в классе, чем делая, собственно, сами эксперименты. Так, что дальше? Значит, здесь идет well-built and quite tall. Appearance пошло, да? Appearance. Over the years, Brian and I have become great friends and shared many good times together. He's one of my most trusted friends, and I know I can always rely on him. Вот это, скорее всего, будет conclusion. Пятый. Это будет conclusion. Brian loves music. Это interest, да? Interest. His favorite hobby is playing the guitar. In his free time, he writes his own songs. И Brian is the kind person who doesn't judge people based on their looks. Это будет character. Значит, вот это. Один, два, три, main body. Серединка. Ну, то есть, соответственно, если по общему порядку, то это будет вторым, это будет третьим, это будет четвертым, а это будет пятым, да? А теперь все вместе перечитываем, проверяем нашу догадку. Первый мы уже перевели. Второй. Brian is well-built and quite tall. He's got a long triangular face and a straight nose. He's rather handsome, with piercing blue eyes and shiny black hair. Brian prefers casual clothing that is quite fashionable. You can often see him in a sport jacket and dark blue jeans. Брайан хорошо сложен и довольно-таки высок. У него длинное треугольное лицо,
форма, да, и прямой нос. Он довольно-таки симпатичный, с пронизывающими синими глазами и блестящими черными волосами. Брайан предпочитает обычную одежду, которая довольно-таки модная. Вы можете часто видеть его в спортивном жакете, в спортивной куртке и темно-синих джинсах. Пошли дальше рассказывать персоналити. Брайан добрый, is a kind person who doesn't judge people based on their looks or on what others say about them. He's very helpful, compassionate and glad to lend a hand whenever someone is in need. Очень добрый человек, который не судит людей, основываясь на их внешности или на том, как другие говорят о них. Он очень помогающий, любит помочь, сострадающий и рад протянуть руку помощи всякий раз, когда кто-то в ней нуждается. Четвёртое, интересы. Brian loves music. His favorite hobby is playing the guitar. In his free time, he writes his own songs and makes his own CDs. Brian also gives private lessons and performs in a band. He's so talented. Брайан любит музыку, у него любимое хобби – это играть на гитаре. В свое свободное время он пишет свои собственные песни и записывает свои собственные диски, делает свои диски. Брайан также дает частные уроки и выступает в группе. Он такой талантливый. Пятая концовка. Over the years, Brian and I have become great friends and shared many good times together. He's one of my most trusted friends, and I know I can always rely on him. Сквозь все эти годы Брайан и я стали великолепными друзьями и провели, как бы разделили много хороших времен вместе. Он один из моих наиболее доверенных друзей, и я знаю, что я могу всегда на него положиться. В общем, стандартное написание. 5 абзацев. Есть все. Есть introduction, есть conclusion, есть appearance, есть personality и есть interests. Интересы. Вот вам еще один хороший темплейт. Туда просто имя своего друга и меняйте внешность и некоторые там привычки в соответствии с вашим другом, да, интересы. И вот вам готовый пример. So, в следующий раз уже увидимся на Culture Corner и пойдут уже завершающие темы первого модуля. Все, пока-пока.